faire ma Я хочу présentation. сказать о том, что Et je me детская présente. онкология, она имеет L'oncologie некоторые свои черты. des enfants Она a касается quelques particularités развивающегося организма. parce qu'elle И поскольку concerne биология развития пока l'organisme en еще développement не et la финансируется так, biologie как биология de старения, développement мы мало ne reçoit pas de financement знаем assez о том, important que что la происходит с ребенком. biologie Тем более, что в du последние годы vieillissement. On появились connaît peu ce работы, qui se passe связанные с обменом avec клетками un между enfant. мамой и ребенком. Il y avait des papiers И это очень publiés интересная вещь, sur потому что l'échange некоторые cellulaire исследования entre la mère et себя l'enfant. определенным образом L'héritage скомпрометировало тем, mendiel что в a организме été детей remis находятся en question, клетки мамы, sachant бабушки que и последующем l'enfant до Евы, possède которые les инфицируют cellules историю, de sa которые mère, de инфицируют sa организм grand-mère, хозяина, et en которые, allant может быть, сами jusqu'à являются Eva, источником опухолей, тем более, что мы et qui видели, peuvent что être опухоли aussi активно source трудно. Я уже не говорю о том, des что, tumeurs. как показано это было здесь, Comme cela a été démontré, значит, мутация, les mutations генетический маркер, et le marqueur génétique qui peut être défini он является показанием для à un nouveau-né и он является показанием для peut людей, nous faire croire qu'il faut soit procéder à un traitement ou bien au contrôle. Je vais rejoindre la tribune, bien sûr. Depuis 30 ans, nous travaillons étroitement avec les chercheurs français. On recevait Georges Maté, qui travaillait aussi, directeur de l'Institut de cancer, parce qu'il travaillait avec des enfants. Et on a utilisé quelques méthodes françaises pour assurer le traitement de nos patients. Nous avons travaillé avec l'Institut Jean-Bernard, l'institut le plus connu de l'hématologie, de l'immunologie, où nos spécialistes ont passé leur stage concernant la transplantation de la molle. Et le professeur Mulkman était la première à transplanter les cellules de la moelle osseuse à un enfant malade avec des résultats extraordinaires. Nous avons 2 biobanques en Russie avec lesquelles nous travaillons de manière très étroite. Moi, je vais vous faire une présentation que je vais nommer dans quelques minutes. Уважаемые коллеги, на карте России вы видите центры, обозначенные зелеными и синенькими точками. Все, что зелененькое, это педиатрия. То есть в течение последних 30 лет мы все онкологические проблемы, ведение и лечение пациентов проводим в детских многопрофильных больницах, где имеется отделение гематологии и онкологии, а также в многопрофильных учреждениях педиатрического профиля. Вот те, которые обозначены синеньким, это то, что получают сегодня дети в онкологических диспансерах и онкологических институтах. Среди 86 центров детской гематологии и онкологии 80 находятся в педиатрической среде сейчас, а только 6 находятся в рамках онкодиспансеров. Я этим слайдом хотел показать о том, что успехи педиатрической службы в онкологии решаются в педиатрии, а не в большой онкологии. Это связано со многими причинами, часть из которых я изложил ранее. Хочу показать модель, в рамках которой решен был вопрос с лейкемией у детей, самой частой опухолью детского возраста. В 1989 году до падения стены Берлинской выживаемость долгосрочных детей составляла в России 6,9%. Нам пришлось в 90-м году инкорпорировать все западные протоколы, так называемые европейские протоколы в Российской Федерации, но мы поняли,
что можно идти всегда вдогонку за кооперированными исследовательскими группами, а их таких всего несколько в мире, которые оказывают влияние своими результатами. В частности, это группа, так называемая объединенная американская теперь, группа POC-CCG, и это группа BFM, так называемая BFM International, германская группа, которая определяет сегодня в онкологии все позиции, связанные с лечением. Мы поняли, что у нас нет другого выхода, как организовать собственную кооперированную группу Российской Федерации, с тем, чтобы можно было бы разрабатывать отечественные протоколы лечения, что мы сделали в 1991 году. Я хочу сказать, что в течение последующих лет мы проводим уже 4-е исследование. Хочу показать результаты. Вот этого исследования, в котором показано, что мы начинали с индукции протокола BFM-90, это протокол лечения побластного лейкоза европейский, он сделан был в Германии. Это один из лучших протоколов в мире для лечения побластного лейкоза. Он получил полное распространение в мире, сейчас он называется BFM International, его используют все страны практически мира, за исключением нескольких стран, которые называют собственные, национальные программы. А вот все, что касается МБ, это российская кооперированная группа. Она в честь наших учителей называется Москва-Берлин, но она исключительно российская. Я хочу сказать, что вот вы видите, здесь Moscou-Berlin, parce que nos professeurs étaient de Berlin, mais dans ce protocole ne participent que les Russes. Я хочу показать на этом слайде результаты исследований по группам риска. Существуют группы риска больных с лимфобластным лейкозом. Хочу показать, что для стандартной группы риска выживаемость достигает почти 90%. Это очень интересно. Я хочу, чтобы вы запомнили эту кривую. А теперь хочу показать кривую, которую разрабатывают специалисты в Германии. Это группа BFM, которая использует сейчас специальное исследование MRD, Minimal Residual Disease, для того, чтобы контролировать опухоль. Я хочу показать, что результаты абсолютно идентичны. Фактически мы, работая в Российской Федерации, и имея в руках протокол менее токсичный и более дешевый, чем наши коллеги в Германии, а это основная группа, с которой мы конкурируем в данном случае, в Европе, имеет такие результаты, но мы не используем Minimal Residual Disease как исследование генетическое для наших целей. То есть мы используем совсем другие критерии. А вот результаты в лучших клиниках. Лучшие клиники – это те клиники, которые имеют примерно 60 коек, где сконцентрированы специалисты Российской Федерации. Результаты достигли 91% при использовании химиотерапии. Сразу хочу сказать, ни одного нового препарата в этих программных лечениях нет. Это 8 химиопрепаратов, которые мы используем. Все дело в так называемой технологии. Не в картинке протокольной, а в технологии, которая насыщена специальными условиями сопроводительного лечения, предшествующей превентивной терапии, использования, например, форфазы лечения лейкоза и так далее. Я хочу показать по группам риска эту же позицию. Сейчас в Российской Федерации это протокол, который мы подвели только что черту. И вот протокол группы BFM, который показывает абсолютно идентичный результат. Трансплантация. Первая онкологичная трансплантация была сделана в 1992 году. Мы очень благодарны нашим французским коллегам, потому что наши специалисты первые учились в Институте гематологии и иммунологии в Париже, Париж-7, в Институте Жанна Барнара. Мы провели несколько первых трансплантаций по всем позициям. Сегодня у нас в России трансплантируется у детей примерно 450 детей в год. Причем половину трансплантаций делается в Центре гематологии, онкологии и иммунологии Дмитрия Рогачева. Это примерно 250 трансплантаций. Я хочу показать, как рос уровень трансплантаций. И сейчас он вырос до 250 трансплантаций в год. Это что означает? Это означает, что каждый день в режиме жесткой работы идут трансплантационные работы у пациента. Я хочу показать, что спектр этих трансплантаций очень широкий. Он не выходит за рамки онкологии, потому что детская онкология, она выходит за рамки диагноза онкологического заболевания. Потому что в детской практике существует много предопухолевых состояний, в частности, все первичные иммунодефициты, миелодиспластические синдромы,
целый ряд инфекций, которые déficit, вызывают потом toutes индукцию sortes заболевания онкологического и так далее. Я d'infections хочу qui сказать, après что мы peuvent muter en разрабатываем tumeurs, альтернативные etc. методы Nous sommes en трансплантации. train Это de публикация, mettre au вышедшая из point нашего des центра méthodes нашими alternatives de специалистами выполнена. transplantation. Речь идет Ce о sont nos трансплантате spécialistes qui s'en occupent. деплетированных лимфоцитов, которые позволяют избежать так On называемых transplante неродственных трансплантаций. les Мы можем трансплантировать от lymphocytes родственников, уничтожая те клетки, которые вызывают реакцию трансплантат nous против pouvons хозяина de и toute ускоряют façon, развитие приживления tout en, трансплантата. Вот tout en результат transplantant les трансплантации cellules, прирост лимфобластной nous лейкозе у pouvons тех пациентов, которые резистентны и sauver которым не beaucoup помогла de химиотерапия, patients. смотри Et les выше, patients qui sont которым не достигли résistants, почти qui, 90% выживаемости. qui ont été Я хочу traités показать, par la что для той chimiothérapie, группы, которую не et можем вылечить, мы pour le трансплантируем groupe этих qu'on пациентов, n'arrive pas получая à еще soigner avec примерно la chimiothérapie, 5% on fait les дожития, то transplantations, есть et почти alors c'est encore 95% 50, детей с лимфобластной c'est лейкозой encore à сегодня в 5% Российской de plus de Федерации, я хочу survie. сказать, это Ça не veut dire c'est à peu отдельный près способны выжить. 95% d'enfants Это avec ce химиотерапия genre de миелобластного maladie лейкоза. Другая ont la форма possibilité, заболевания – это toute la миелоидная possibilité de группа survivre. лейкемий, самых разнообразных, с разными Maintenant, les факторами риска. leucémies Я хочу показать, что это все кооперированные исследования à в des России. risques tout à fait différents Кооперированные, ont été это не étudiées. одного Ce sont центра. les А études, это bien sûr, трансплантация у faites пациента с en миелоидной coopération лейкемией, avec которая plusieurs позволяет при химиотерапии centres. достичь примерно 40% результата, а при 40% трансплантации костного мозга 70% выживаемости de больных. guérison Не Ходжкинская a лимфома. été atteint par Кооперированные la исследования Российской chimiothérapie, le Федерации у reste детей. avec notre méthode. Два протокола, Maintenant, vous voyez Первый deux протокол, protocoles. который Le был premier сделан protocole с qui a été введением fait ритуксимаба avec в протокольное l'introduction de введение пациентов. Сегодня Reduximab. пациенты с неходжкинской злокачественной лимфомой выздоравливают Maintenant, 90% les случаев. lymphomes Но это очень malignes peuvent жесткая, être очень soignés специальная терапия, она длится en в течение 6 месяцев. 90% de cas. Курсовые методы C'est une лечения с thérapie использованием très антител dure. к C'est 6 mois de CD20 thérapie. дифференцировки, Et очень высокий эффект. les enfants, quand même, Ходжкинская survivent лимфома, très très bien. лимфоалломатоз. Maintenant, У lymphome детей de кооперированные исследования Hodgkin, 92% выживаемости. Для 92% пациентов, de которые survie chez les имеют enfants. резистентные Pour les течения enfants рецидивы, qui предлагается sont использовать résistants et qui трансплантацию. ont des Она récidives поставлена очень хорошо, peuvent там проблем никаких нет с трансплантацией этих recevoir une пациентов. transplantation et Пациенты ça с se passe опухолями sans головного problème. мозга. Maintenant, Речь les прежде всего tumeurs об du cerveau, эмбриональных опухолях главных surtout quand il статоклясин s'agit des медобластома. Когда мы начинали tumeurs работать embryonales 25 encore, лет назад, все пациенты quand on погибали. commençait à Сейчас travailler il y a вы 25 видите, ans, tout le что monde, пациенты tous с les enfants mouraient. миелобластомой Et maintenant, vous сегодня voyez qu'à выживают до 70% présent, случаев. nous Для этого нужно avons быть plus использована de комбинированная 90% терапия, de операция, guérison. Mais химиотерапия, c'est une лучевая thérapie терапия, combinée. таргетная терапия. Я имею в виду с Donc, точки c'est зрения une лучей, thérapie потому что она должна быть ciblée, конформной, специально thérapie оформленной. Для этого должны быть radiothérapie, определенные thérapie условия. Сейчас эти chimique. условия выполнены. Мы работаем Maintenant, сегодня ces в conditions sont рамках là. On travaille протоколов dans le лечения cadre совместных Society International Pediatric des Oncology. protocoles, Это общество мировое, которое des ведет единый protocoles en fait протокол по опухоли головного мозга, потому что это опухоли очень acceptés. редкие, и они не расшифрованы, так же, Ces как tumeurs, наш ce коллега genre de сегодня tumeurs du из cerveau Франции sont très рассказывал rares о et так notre называемой collègue français наступающей parlait aujourd'hui сверхорфанной дифференцировке de саркомы. la différenciation du sarcome. C'est Нейробластом у exactement la детей. même chose. Удивительная опухоль. Это Maintenant, опухоль детей neuroblastome первого chez les года жизни. enfants, Интересно, что часть ça se passe нейробластом chez les enfants диагностирована d'un an à peu près. самопроизвольно, Et заканчивается выздоровлением. И très нужно souvent, c'est la иметь guérison специальную tout тактику simplement педиатрии, чтобы кто-то comme ça. включил Cette tumeur кнопочку, когда же мы se можем guérit использовать par elle-même, то, si что on peut dire. называется тотальная Alors, химиотерапия комбинированная. quand est-ce Кооперированное qu'on peut исследование, мы его ведем в procéder à рамках la chimiothérapie протокола combinée Society International quand Pediatric c'est Oncology в raisonnable? Российской Федерации. On travaille en мы Fédération работаем de не только Russie как группа разработчиков, sur но и как группа ce внедрения, problème потому что aussi. нет Nous другого travaillons comme способа chercheurs et более comme оптимального un groupe достижения qui цели, я arrive имею в à виду introduire ces распространения méthodes охвата людей diffuser одними и notre теми же expérience стандартными pour методами couvrir лечения, tout чем le кооперированные territoire исследования. de la Russie avec la Это même méthode de traitement. нефробластом. Это Néphroblastome, российские данные. Это les миллионы données исследований. russes. Вопросов Les données практически russes. нет.
pas de problème. Значительно хуже с опухолями костей. C'est bien plus difficile avec les tumeurs des os. И, La survie безрецидивная выживаемость et резко la survie различается. sans Такая же récidive, ситуация с c'est complètement différent. Юнга, La même потому chose что avec эта группа относится опять к группам сарком. le sarcome de Мы сейчас специально Ewing. заняты разработкой такой Et программы, потому что nous мы, sommes en train de mettre au point un tel programme органосохраняющие операции, parce qu'on utilise des opérations gardant les organes практически et сегодня в après детской on онкологии utilise la является тот radiothérapie, la факт, что мы chimiothérapie начинаем et и заканчиваем dans лекарственным l'oncologie лечением. pour enfants, on commence et on termine par les médicaments. Le chirurgien et le radiologue sont limités dans le temps entre 2 semaines et 4 semaines. Et nous, nous travaillons avec le patient au cours de 5 ans. Гепатобластома у детей Hépatoblastome chez les это enfants, дети первого года жизни. il s'agit de la première année de vie. La technologie a été mise au point et bien travaillée. Et aussi, c'est la transplantation du foie. Конечно, существуют еще и другие marche расстройства, très такие bien. как Il апластическая existe анемия. aussi, par exemple, Мы сделали большой les проект в anémies России. aplastiques. Все пациенты с Nous апластической avons анемией fait un très grand projet en Russie. Tous les возможности patients avaient la possibilité d'être transplantés. что этот вопрос практически решен. Мы Et имеем ce problème a été pratiquement résolu. Nous avons maintenant 10 ans d'expérience clinique. Трансплантация иммунодефицита. Les хочу показать, transplantations à что 81 клиника в Европе трансплантирует иммунодефициты. Мы делаем 20% Nous faisons трансплантаций. 20% de transplantation immunologique, comme ça, de l'immunodéficitaire. Мы находимся, естественно, в регистре этих позиций, потому что это очень серьезная вещь. Вот результаты трансплантации de transplantation, которые выполняются в нашем центре, еще в 2 центрах России, какими мы проводим такие кооперированные исследования. Et on travaille avec plusieurs autres centres ensemble, parallèlement et en coopération. Ce qui est très important, c'est d'avoir un registre total pour l'enfance. Nous travaillons avec l'Institut des statistiques à Lyon. Ça fait longtemps qu'on travaille ensemble et on connaît, on sait qu'il existe le registre de malades oncologiques du monde entier. Et c'est aussi mené par l'Institut Hersen en Russie. Mais on sait très bien que le registre pour enfants, c'est une autre paire de manches en fait, parce que les classificateurs les maladies et les classificateurs oncologiques doivent encore être plus détaillés, liés avec les facteurs de risque, pour voir les patients d'après toutes sortes de positions qui nécessitent la thérapie diversifiée, ce qui n'existe pas encore pour les adultes. Donc, nous avons induit un projet international pour Lyon, la création de ce registre pour le monde entier. En Russie, on va le faire pour tous les patients qui tombent malades en Russie. Cela nous donnera la possibilité d'aller de l'avant dans la pratique et d'introduire des innovations, de nouveaux médicaments ciblés dans la thérapie du patient. Et je veux dire aussi que nous avons une tactique de lancer des études en coopération dans le domaine du cancer des enfants. Cette conception doit être bien travaillée et je pense que c'est ça qui est à la base des recommandations cliniques. Parce que les recommandations cliniques, comment ça se fait? Ça se fait à base de toutes sortes d'études menées en coopération avec d'autres centres, mais pas des centres russes. Donc on se base quand même sur l'expérience des centres russes. Il faut l'avoir, cette expérience. Il faut faire des statistiques. L'année dernière, l'Organisation mondiale de santé, pour la première fois de sa vie, a commencé à s'occuper du cancer chez les enfants et on a été invité. Mais nous avons maintenant les résultats des pays hautement développés dans ce domaine.
смело сказать, что malgré le часть fait наших qu'on est протоколов, très разработанных modestement и financé, проверенных, pardon. кооперированных, многоцентровых, Alors, перспективных dans исследований с les участием селекции études пациентов и селекции qui врачей prend en в России considération la могут sélection быть des patients, la трансформированы sélection и в des других spécialistes, странах. ça peut Что aussi être касается utile pour les autres клеточных pays. технологий и генной терапии, мы Concernant полностью к les этому technologies готовы. cellulaires, la Страна, thérapie des которая gènes, медленно nous sommes движется prêts в области à детства, ça. чтобы занять Notre хотя бы pays, второе место после трансплантационной notre активности pays quand même Франции и детей, va de мы, l'avant, mais думаю, assez эту работу lentement. выполним, Et потому что сейчас dans у le domaine de нас l'oncologie в pour течение les ближайших enfants, 2 лет c'est появится vraiment возможность un в des 2 раза objectifs увеличить de трансплантационную premier активность ordre. детей, что приведет Nous к allons улучшению также doubler результатов. l'activité Мы de в этом году transplantation chez les провели enfants. Азиатский Bientôt, конгресс детских nous онкологов avons в Москве. organisé un У grand нас было congrès 900 des участников. cancérologues Из pour них enfants 300 à из стран Moscou. Азии и Океании. 500 В Индии, participants, dont в 300 которой детей больше, чем в de Америке, в l'Océanie, par России и exemple, Франции et вместе взятых, des детей régions больше, чем vraiment жителей этих стран. très, très éloignées. Проблема онкологии Mais par стоит contre, на очень серьезном месте. Выживаемость 10%, как у нас была 25 лет назад. То же самое в Китае, si, то же en самое Chine, c'est в pratiquement la même в chose, странах dans Океании. les pays de То есть, другими l'Océanie, словами, etc. мы можем сегодня транслировать эти процессы, C'est pas связанные с encore лечением très bien пациентов, organisé le traitement используя de ces patients кооперированные et la исследования. transplantation. Благодарю вас Et за nous avons внимание. beaucoup d'expérience. Merci.